На страдания мне не осталось времени никакого. Надо говорить толково, писать толково, про Турецкого, Гороховского, Кабакова и учиться. Фотографируя глазея. Различать пестроту и цветность, песок и охру, где-то хохотну, где-то выдохну или охну. Вероятно, когда я вдруг коротну и сдохну, меня втиснут в зеленый зал моего музея. Пусть мне нечего сообщить этим стенам, им есть, что поведать через меня. И, пожалуй, минус этой страстной любви к работе в том, что взаимно съест меня целиком, поскольку тоталитарно. Да, сдавай и нормы, и все избытки, и все излишки, а мне надо давать концерты и делать книжки. И на каждой улице мальчишки, пропадающие бездарно. Что до стихов, дело пахнет чем-то алкоголическим. Я себя угроблю таким количеством. Кто-то праздник будет отдельным личностям, возмущенным моим расшатыванием основ. Что вам слышно там, на такой-то кошмарной громкости? Где в вас место для этой хрупкости, этой ломкости? И куда вы сдаете пустые емкости из-под всех этих лживых слов? То, что это зависимость, вряд ли большая новость. Ни отсутствие интернета, ни труд, ни совесть не излечат от жажды до всякой рифмы. То есть ты жадна, как бешеная волчица. Тот, кто вмазался раз, приходит за новой дозой. Первый ряд глядит на меня с угрозой. Что до прозы? Я не умею прозы. Правда, вскоре, думаю, научиться. Предостережение «ты плохо кончишь» сплошь клоунада. Я умею жить что в торнадо, что без торнадо. Не насильственной смерти бояться надо, а насильственной жизни. Оно страшнее. Потому что счастье не заработаешь, как не майся. Потому что счастье, там я майся, счастье. Не ломайся во мне. Вздымайся, не унимайся, разве выживу в этой дьявольской тишине я? Потому что счастье не интервал кварта, квинта, секста. Не зависит от места бегства, состава теста. Счастье – это когда запнулся в начале текста. А тебе вон подсказывают из зала. Это на дочь подруги сказать одна из моих племянниц. Это пойду домой. А все вдруг нахмурились и замялись. Приобнимешь мальчика, а у него румянец. Скажешь, проводи до лифта, а провожают аж до вокзала. И не хочется спорить, поскольку все уже.